Да. Здравствуйте. Большое спасибо за приглашение выступить. И я буду говорить о воспитании детей на Давайте перепишем. Вы там вырежете, да? Хорошо. Ладно. Я буду говорить о воспитании детей на отечественных ценностях. И поэтому нам сначала важно обратиться в прошлое и понять, а что же это были за ценности. Еще в X-XI веках в Киевской Руси появляется ряд рукописных сборников, и переводных, и оригинальных. В них были в том числе и тексты педагогического содержания. Там содержались советы по воспитанию детей, у детей таких качеств, как, вот что было важно, послушание, благочестие, почитание старших. Оригинальным педагогическим памятником XII века считается поучение князя Владимира Мономаха детям. И это как бы своеобразный кодекс, свод правил нравственного воспитания того времени. Вот, князь говорит детям, как надо жить. Очень важно, вот такой момент, он призывает любить Родину, то есть уже в те времена вопросы патриотизма стояли ребром. Говорит о том, что необходимо защищать Родину, быть гуманным, справедливым к людям, защищать сирот и вдов, воспитывать в себе отвагу и мужество. И сведения о воспитании, его направленности и средствах содержатся в ряде письменных памятников и более позднего времени, в Пчеле, Домострое, послании Геннадия. Там очень есть важные такие положения о том, что очень важно почитать родителей, уважение к матери. Это самый близкий для ребенка человек. Вот это считалось первой нравственной заповедью детства. Это было очень важно. Дети воспитывались в духе взаимопомощи. У старших, семьи были многодетными, формировалось ответственное отношение к младшим, а у младших обязанности перед старшими. Вот младшие старались подражать старшим. Передний заднему мост была такая пословица. В семейном воспитании очень большое место занимало формирование осознания сыновнего долга. То есть вот понятие долга перед семьей, перед родителями, перед младшими братьями и сестрами. Это было очень важным такой вот постулат. Формировалось великодушие к людям престарелого возраста. Очень большое значение в жизни детей имели бабушки и дедушки. Общаясь с ними, дети усваивали очень важные вещи. Бабушки проводили, дедушки достаточно много времени дома и, соответственно, общались с детьми. Вот. Дети понимали, что нельзя делать того, что осуждают и запрещают старшие. Нельзя бездельничать, когда мать и отец трудятся. Нельзя требовать от родителей того, что они дать не могут. Вот эти очень важные такие моменты дети усваивали буквально с пеленок. И законодательство в прошлом регламентировало семейные, религиозные, нравственные порядки в обществе, основываясь на религиозных представлениях. Прежде всего, это было важно. Значит, основой для разрешения всех споров были заповеди Божьи, христианские представления о добре и зле. То есть закон светский и закон Божий, они не расходились в разные стороны, как нередко происходит сейчас. Вот теперь посмотрим, что же происходит сейчас. Как ни прискорбно, но приходится признать, что в 20 веке, особенно в последние десятилетия и первое десятилетие 21 века, в мире произошла настоящая мировоззренческая катастрофа. И к обсуждаемым нами вопросам это относится в полной мере, поскольку вопросы воспитания детей, устройства семьи и жизни общества, семья – это ячейка общества,
А обычно эти вопросы связаны с тем, что люди считают главным в жизни, а что второстепенным. Вот что они стараются передать своим детям и целенаправленно в них воспитать, а что они стараются как бы затушевать или даже детей от чего отвратить. И вот особенно яркое такое ценностное противоречие между традиционными отечественными ценностями и вот этими новыми ценностями, которые пытаются привить, они идут с Запада к нам, выявилось в связи с ювенальной юстицией, системой, целой большой системой, это не только производство, это целая большая система, против вот введения ее на протяжении уже многих лет в самых разных городах России организуют противодействие, организуют круглые столы, конференции, митинги, стояния. И это не случайно, потому что сейчас все зависит от вопроса, какая нужна защита семье, на каких ценностях должна семья устраиваться и что означает защита детей. Вот сейчас Россия находится на перепутье. Вот. Пока что ни в одном государстве мира так уж откровенно нет, заявляется, что дети и семья не нужны. Но реально в отдельных государствах, прежде всего на Западе, он навязывает свое видение мира другим странам, под лозунгом защиты детей и семьи происходит разрушение семьи. Я сейчас это поясню. Дело в том, что при утверждении глобализации, при построении так называемого нового мирового порядка открыто говорится о стирании национально-культурных различий, о том, что суверенитет – это старое, отжившее понятие. И мы сейчас видим, как наш президент уже тоже достаточно открыто говорит о том, что мы должны отстаивать, должны сохранять свой суверенитет государственный, и какую ярость это вызывает у тех сил, которые пытаются утвердить свое видение в мире, всех процессов и свою гегемонию. Говорится также открыто о том, что семья меняется, она должна измениться. Вот. Изменения эти должны дойти вплоть до того, что обычное родительство, по мнению идеологов глобализма, должно в будущем вытесниться профессиональным родительством. Подобные заявления, они были сделаны еще известными футурологами в 70-е годы. Вот известный футуролог Тофлер, который, кстати, несколько лет назад приезжал в нашу страну и читал доклады, его принимали на высоком уровне. Вот он говорил еще в 70-е годы, что в будущем семьи будут выбирать, хотят они воспитывать детей или не хотят, и передавать их от рождения на воспитание профессиональным родителям, которые будут получать за это деньги. Вот сейчас мы видим уже воплощение этих фантазий даже в нашей стране. Хотя Тофлер все время говорил о том, что это добровольно, но сейчас мы видим, что вот с внедрением ювенальной системы это происходит очень часто недобровольно, когда у семьи бедной, но вполне нормальной, любящей своих детей или даже не очень бедные, отнимают детей и передают на воспитание так называемым профессиональным, патронатным, опекунским семьям, которые получают гораздо большие деньги за воспитание этих детей, чем родители кровные. Пособия могут разниться даже в десятки, а то и 20 по разным регионам, по-разному. Вот это уже такая новая реальность, которую определенные силы тут у нас в стране пытаются нам навязать. Ну и вот куда же ведут строители вот этого нового мирового порядка? Очень интересные документы, это так называемые гуманистические манифесты. Они вообще оказали огромное влияние на мировую политику. Вот первый был в 1933 году, второй в 1973, последний в 2000 году. Эти манифесты есть в интернете, их можно найти, это не секретные документы.
Просто многие об этом не знают. И вот эти манифесты, в них утверждается, что это отклик на вызовы времени, но реально, если мы посмотрим, что там написано, и соотнесем с тем, что происходит и происходило в мире, мы увидим, что на самом деле это не отклик, а конкретная программа будущих изменений, поскольку подписывали эти документы весьма влиятельные силы, весьма влиятельные люди, занимавшие важные посты, которые действительно могли менять реальность своими решениями. Ну вот, например, среди них глава ЮНЕСКО, руководитель Международной федерации планирования семьи, федерации, которая занимается сокращением рождаемости и изменением ценностей во всем мире, ученые с мировыми именами. Вот не буду сейчас вычислять их, это все открыто. Вот, например, в манифесте 1973 года было провозглашено право каждого человека на контроль рождаемости. И заявлено о том, что многие разновидности сексуального поведения не должны считаться дурными по определению. А тогда во многих странах Запада и аборты, и разводы даже были еще запрещены. Я уж не говорю о гомосексуализме. Но вскоре после выхода вот этого манифеста так называемые секулярные гуманисты, их так называют на Западе, добились легализации абортов, и разводов, и сексуализма, отмены уголовной статьи, наказания за это. То есть поставленная в манифесте цель была выполнена. Вот что же говорит гуманистический манифест 2000 года. Там прямо говорится, я цитирую, что каждый представитель человеческого рода должен быть гарантирован от страха перед моральным давлением, будь то со стороны частных лиц, общественных или политических институтов. Но воспитание без морального давления невозможно. В любом случае, оно может быть, моральное давление достаточно таким жестким, может быть более мягким, но какое-то моральное воздействие, а в рамках вот этого представления любое давление, вернее, любое воздействие, оно может быть расценено как давление, вот, значит, фактически оно отменяется. Видите, это очень плохо по воззрениям тех, кто подписал этот манифест. То есть фактически намечена цель отмены воспитания. И в этом манифесте прямо написано, что родителям не следует навязывать детям собственные религиозные представления или моральные ценности и стремиться внушить детям определенные взгляды. Все это якобы очень плохо. То есть, иными словами, уже открыто взят курс на отрыв детей от родителей и на смену ценностей. Но как вот изменить эти ценности резко, быстро и резко нужно сделать для глобализаторов, это очень важно. Просто провозгласить и не включать никакие механизмы влияния на общество, тогда ничего не произойдет. И вот что выбрали как основной способ разрушения ценностей глобализаторы. Они выбрали как раз вот эту идеологию прав защиты детей. В 1989 году, это был еще Советский Союз, состоялась ратификация, вот наша страна подписала Международной конвенции о правах ребенка. И одним из активнейших сторонников принятия этой конвенции был Альберт Анатольевич Лиханов, руководитель Российского детского фонда, вот член правления которого я являюсь. Он искренне считал, что конвенция будет способствовать защите прав детей. И действительно, вот в условиях конца 80-х годов никому не могло прийти в голову, как может быть использована эта конвенция, как могут быть извращены те постулаты, которые там содержатся. Но когда стало понятно, что вот продвигается ювенальная юстиция, что какая-то не защита, а наоборот разрушение детско-родительских отношений, Российский детский фонд сделал веское заявление против ювенальной юстиции. Вот не так давно Альберт Анатольевич выпустил наш современный доклад на эти темы, весьма такой обширный и разносторонний, раздавал его по разным властным инстанциям, посылал в разные области губернаторам, чтобы их проинформировать.
И вот теперь в нынешних условиях вот эта конвенция, она может и превращается в такую дубину, которая пытается разрушить устои семьи. Сложность в том, что в нашей Конституции есть принцип приоритета международного права. Это тоже сейчас не секрет, уже об этом много говорят, уже и на высоком очень уровне говорилось о том, что либо это надо менять, либо вот пояснялось уже, что все-таки это не так надо прямо трактовать и так далее. Ну, в общем, это есть определенная такая хитрость, которую внесли в свое время в нашу Конституцию, которые позволяют пользоваться либеральной силой. Они прямо часто ссылаются на Конституцию, на приоритет международного права. Так вот, что же говорится вот в этой конвенции о правах ребенка? Вот, например, там есть статья 13, пункт 1. Говорится, что ребенок имеет право выражать свое мнение. Это право включает свободу искать, получать и передавать информацию и идеи любого рода, я цитирую, независимо от границ в устной, письменной и печатной форме, в форме произведения искусства или с помощью других средств по выбору ребенка. Но если мы вспомним, что было в 1989 году, то мы вспомним, что тогда не было интернета. И тогда в нашей стране даже не слышали о сатанистах и о парасатанистах и сатанистских сектах, культах и ритуалах. Когда первые такие ритуальные преступления начали происходить в 90-е годы, милиция отказывалась верить, что это сатанисты. Но сейчас уже понимают, реальность изменилась. Но тогда это было что-то новое очень. Не было никаких таких группировок типа готов, эмов, скинхедов и так далее. Но теперь, когда это есть, на основании вот этой статьи правозащитники нередко становятся на сторону ребенка и отстаивают право ребенка состоять в таких группировках. Очень долго пробивали закон, который хоть как-то ограничит разгул вседозволенности в СМИ, вот так называемый закон о маркировке, о том, что какие-то вот все-таки ограничения. Это очень такой мягкий закон, на самом деле, он ничего особо не решает, но все-таки хоть какой-то шажок был сделан, вот лет 15 понадобилось на то, чтобы этот закон все-таки утвердить. И сейчас до сих пор пытаются отменить его. Ну, вот есть еще один очень важный пункт Конвенции о правах ребенка. Государства-участники признают право ребенка на свободу ассоциации и свободу мирных собраний. Вот когда это принималось у нас в стране, какие были ассоциации? Пионерская организация, комсомол, октябрят, там, кружки, клубы, пионерские лагеря и так далее. Вот. И никому не приходило в голову, что дети и подростки будут использоваться в организации оранжевых революций. Сейчас мы видим, что это уже такой устойчивый способ проведения оранжевых революций. Очень во многих странах он показал свою эффективность, и он сейчас пытается применяться в нашей стране. Вот Навальный выводит школьников. Это произошло весной. Это сейчас было в Екатеринбурге осенью уже недавно. Вот. Например, такой московский правозащитник, омбудсмен по правам ребенка Москвы, Бунимович, он высказывался после вот этих митингов, которые проводил Навальный с участием школьников, что нельзя запрещать школьникам выражать свое мнение публично и так далее, там подумал, что нехорошо, что вот пытаются это как-то заглушить. Так что на самом деле это не только разрушение семейных ценностей, но это и разрушение, конечно, основ государства. Есть еще очень важное положение Конвенции о правах ребенка. Государства-участники принимают все необходимые законодательные, административные, социальные, просветительные меры с целью защитить ребенка от всех форм
физического или психологического насилия, грубого обращения или эксплуатации, ну и так далее и тому подобное. И вот теперь на основании этого Совет Европы требует от стран-участников запретить все наказания, потому что под перечень, вот, ну, немножко я там сократила, но это можете посмотреть сами, в этой конвенции все сказано, вот этот перечень фактически попадают любые запреты, любые наказания, любые воспитательные меры. И больше 40 раз вносился в Думу закон о запрете, ну, так называемый закон о борьбе с насилием в семье, то есть фактически запрет наказаний. Его, правда, отклоняли, но видите, какая упорная инициатива 40 с лишним раз. И это не последний раз, я думаю, потому что вот эти силы, они движимы, так сказать, Запада, подвигаются с тем, чтобы все-таки этот закон пробить. В России уже даже есть случаи, когда родители и опекуны получают сроки или в лучшем случае штрафы, принудительной работы за то, что они поставили ребенка в угол. Эти случаи, конечно, еще не так распространены, но если мы посмотрим те методички по защите детей от жестокого обращения, те алгоритмы, которые вырабатываются определенными организациями и внедряются значит, разные органы власти, то мы увидим, что там как раз фактически любое воздействие на ребенка может быть расценено как уже насилие, а за насилие положено наказание. Хотя в нашем законе у нас не позволяется издеваться над детьми, у нас не разрешено жестокое обращение, у нас есть уголовная статья, но просто вот эти прозападные силы, они пытаются расширить рамки, как трактовать это насилие. И вот с этим очень важно, конечно, бороться, этому очень важно противостоять, потому что это мощнейший инструмент разрушения семьи. Когда внутри семьи начинаются распри, вмешиваются показанные поводы представителей государства и фактически могут принудительно разлучить детей с родителями. Нередки случаи на Западе, когда родителям говорят, что вы разведитесь, иначе мы ребенка не отдадим, то есть принуждают к разводу и так далее и тому подобное. Вот. Ну, и последний такой момент, о котором я хотела сказать, что вот очень яркий пример ценностного противоречия западного подхода с нашей отечественной духовно-нравственной традицией состоит в воззрениях на взаимоотношения полов и вообще на то, что собой представляет пол. Вот эти так называемые гендерные исследования, гендерные подходы, когда разрушается само представление о том, что есть мужчина и женщина, внедряется понимание того, что пол зависит от того, как ты себя воспринимаешь, и полов не два, некоторые уже на Западе, так сказать, ученые, в кавычках, договариваются до того, что полов 50, ну, как минимум 5. Вот. А некоторые говорят о том, что вообще это вопрос некорректный, это неприлично спрашивать у человека, какого он пола, потому что сегодня ему кажется, что он одного пола, вечером может казаться другого, и это его личное дело. И ни в коем случае родители не должны влиять на эти вопросы. Это тоже одно из основных теперь на Западе прав детей, выбор пола. Вот. И есть случаи очень клонированные, как очень маленькие дети, вдруг мальчик решит, что он девочка, ну, естественно, подсказали, ему помогли так решить, и вот торжественно, так сказать, все дальше освещается в СМИ, как это хорошо, и сочиняются всякие песни, и сказки традиционные изымаются из обихода, заменяясь такими новыми сказками, где два принца женятся, или две принцессы, не знаю, как это замуж или женятся.
Вот. И это не просто какие-то отдельные такие инициативы каких-то модернистов, постмодернистов, но это все входит уже в систему образования. Это в рамках так называемого сексуального полового воспитания, которое на Западе делается все более и более обязательным. А если дети не посещают эти уроки, то родители подвергаются штрафам по тюремному заключению. Вот в Германии такие случаи есть. И вот в рамках полового просвещения вот эти идеи, они продвигаются. Ну и, естественно, сейчас, за последние десятилетия, так изменилось законодательство очень многих стран западных, и уже меняется законодательство бывших республик СССР, Балтики, Молдавии, по-моему, такие процессы идут. Значит, ну а на Западе это много стран западных приняло такие законы, по которым мужеложество, лесбиянство не только уголовно не наказываются, но объявляются абсолютно законными, легализуют браки, официальное заключение браков и усыновление детей. И нередки такие случаи, когда отнимают детей из нормальных семей, то есть уже происходит дискриминация нормальной семьи, и отдают на воспитание вот этим однополым парам. Вот. Уже даже появились исследования честных ученых на Западе, которые доказывают с цифрами в руках, насколько это вредно. Ну а другие ученые говорят, что это очень даже полезно. Ну, если мы хотим, чтобы вот наша жизнь превратилась в такой Содом, это очень тесно связано с разрушением психики, я просто сейчас не буду об этом говорить, то, конечно, мы должны идти за Западом по тому пути, который они предлагают, но с соответствующими для общества, для государства, для семьи, для каждого человека в целом последствия. И должны быть готовы к тому, что наши дети перестанут быть нашими. И в них уже очень трудно будет увидеть такой традиционный человеческий образ. Но я очень надеюсь, что это в нашей стране не произойдет, потому что все больше людей понимают опасность, пагубность такого пути. И такие шаги все-таки получают какой-то отпор, может быть, еще недостаточно, но тормозится ценности в нашей стране. И я очень надеюсь, что Россия все-таки выберет путь нормального развития, основанного на традиционных отечественных ценностях. Спасибо. Да, все.